Так, привет, ребят! Поздравляю вас с 9 мая. Да, давно не было видео, потому что кто-то сломал запястье. Да, сегодня у нас 9 мая, и сегодня мы пойдем смотреть с вами салют. Он будет у нас в Жулебино. Да, надеюсь, вам понравится. Это будет мини-влог, как бы называется. И скоро увидимся. Так, сейчас мы идем на салют. Вот мы только что вышли. Надеюсь, будет дня, просто темно уже. Вот. Сейчас он скоро уже будет начинаться. Мы идем в конец бульвара. Короче, мы сейчас идем уже на салют. У нас еще минут 7-8 осталось. Сейчас тут фонари горят. Мне, наверное, будет хорошо видно. To roll with my people, we like to cut up where we go. Only the best is what we know. Only the best is what we know. Oh yeah, got me feeling like I don't know. Yeah, your head is bigger than the ocean. You got me feeling like oh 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 oh. Oh yeah, got me feeling like I don't know. From the day that I met you, I knew that I would love you till the day I die, and I will never want much more. And in my heart, I will always be sure. I will never forget you, and you will always be by my side till the day I die. Till the day I die. Все, наш мини-влог закончился. Надеюсь, тебе понравилось. Подпишись на этот канал, поставь там видео лайк. Всем пока!